Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а Айона? как? А, же? Ирочка? Нет? Настя! Меня зовут Юля, но я с такими, как ты, не знакомлюсь. Мне нравятся мужчины с инстинктом добытчика. Настоящие охотники. Ну, так я ну, охотник. Мне всегда охота. Я б на тебя. Охот и вся. Слушай, принесешь мне лисы на воротник? Тогда и поговорим. Ой, ты байка хитрая от лиса. Ну ничего, я тоже не улень. А я хочу пить на уход. Разрешение есть? Что? Я уже в том возрасте, когда могу разрешение не спрашивать. Я... О, Степан! Давно, давно не захаживал, дружок. Вообще-то тут очень. Кто это? Это так, парень, на охоту собрался. А ты как раз вовремя. Сейчас кабан идут. А я знаю, куда кабан идет. Да. Тут э, два варианта. Либо кабанихи, либо х -х, на шашлык. А вы на охоту идете, да? А возьмите меня с собой, пожалуйста. Я вам пригожусь. Вот если вас в лесу укусить гадюка, я высосу я. Ну, ладно, собирайся. Я сегодня добрый. А, класс! Надеюсь, в лесу гадюк нема. Евгений, ты что, на охоту, что ли? Какую охоту? Идем в совбез прибавку к пенсии. Проси. Ой, давай. Вставай. Шагом марш! Мы в совбез тобой пойдем. Мы в совбез тобой пойдем. О, а... а это волосы я пострелил позапрошлом году. А... этого кабана я подстрелил в прошлом году. А это? А это моя теща. Но ход твоих мыслей мне нравится. Так, <связать> <связать> вот тебе шарфик, вот тебе шапка, чтоб на охоте не замерз. Во! Ты же еще и пороху не нюхал. Да я не нюхал. Я его вижу. А ты был на охоте? Хоть раз? Конечно. Только я не стрелял, а стреляли в меня. Ну, когда я в саду яблоки воровал. А ты видел шрам? Это я с волками сцепился. А вы бачили шрам? Это меня барсик поцарапал. Ладно, разговоры разговаривать. Пошли в лес на охоту. Класс! Фу, заяц! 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 Уходи! Уходи! Да уходи! Вы сменяйте. Я его голыми руками возьму! Чем шкурку не испортить! Что? Шо? Ну что, поймал? Нет! Ну, потому что он, наверное, пьяный был. <laughs> ну что, вы ви не видели, как он криво бегал? А мы что, в засаде сидим, да? Да. А мы что, куда-то ждем? Ждем а можно ружье подвить? Ну, пожалуйста. На, держи. Такая. Только аккуратно. И на курок не нажимай. Класс! Вы что, меня вообще за дурачка держите? Mm -hmm. Класс! Что, это не я, оно само! <сил> <строк> <Frye> Ух ты! Получилось, в тире, а можно я сейчас? Дай сюда. О, что а такое? А, это мануок. уточек заманивать. А можно я потом возьму его особи, ну, буду заманивать телочек, потому что у некоторых из них губы уточкой. Слушай. Мне кажется, я нашёл следы кабана. Крылас. Ухти. Мне не кажется, что він носить такі самі валенки, як і я. Буде його жидать. Можесь. мама тільки штани постирала. Ложись, він. Ну дає ти. А если б я не був такий предусмотрительний. А я вот если поймаю волка, то я ему вспорю брюху и освобожу бабушку и красную шапку. Я... Тихо! Кабан! Да что ж такое? Вот рода цемели! Вот или я! Фрумаза, вези! Да куда бежать? Кабан, ты ушел? Ты что, испугался, что ли? Кто, я? Ага. Нет. А я да. Как? Кабан опасное животное. Когда он на нас пошел, а? я чуть что не наложила. Интересно получается, да? Испугался я, об штаны наложили вы. Ой, привет, О, Привет, что случилось? Так что ты не знаешь, часом, яка скотина прямо в клубе, прямо в клубе огромный медвежий капкан поставила, а? Не знаешь? Не знаю. Зато я теперь точно знаю, яка скотина все время цветы нам витоптує на клумбе. Ох, было время. Я с голыми руками на медведя ходил. Да ладно. Ну давайте. Поваринг. Не, не, я не буду, потому что я если выпью, то я на медведя голый пойду. Что, вы думаете, я испугающий, что Я на тараканом с одним тапком пойду. А я знаю, где есть много зверей. И кабаны, и волки, и лисицы есть, да. Так что ж ты молчал? Где? В зоопарке была на рынку, а мясо подорожало, Евгений. так мясо хочется. Дуже... У меня с этим проблем нет. У меня новый молодой любовник, он охотник. Каждые выходные кабана стреляем. Ты дивись с этим поаккуратнее, Евгений. Ну а то что? Бо ты не накрашена, то он может и тебе пальнуть. А где тут можно ну, по маленькому. Да под любым деревом. Не, просто же не хочется никого налякать. Я скоро приду. Далеко не уходи. Кукушка! Скажи, а сколько у меня жить осталось? Нє-ні-ні, Скажи, скоку в мене буде чілочик. Кукушка, кукушка, Чу ти мовчи. Давай кукуй, кукушка, кукушка. Да. Буду богатий, но одинокий. Белочка, привет! Я тебе принес подъяшки. Mm -hmm. На, выколы поешь там, сова уже. Ладно? Давай. О! А що це тут такое? М -м. О, Мішка! А ти що спиш, да? Ладно, не буду тебе будити. О, так може лапу тобі пододвинуть, щоб тобі було що сосать. Ой так. М -м. Мішка. Слухай, у мене дома мют є. если хочешь, я тебе можу завтра принести. Да. Как... Привет! Можна я з тобою познакомиться? Мене звать Віталій, а тебе як... Нежный человек? Ети. Василий. А ты телочка? Потому что если ты мужик, то э, я сильно расстроен. А если телочка, то э, я кажется, ты некрасива. Хоть бы пришла побрилась. Да, собеседник, конечно, ты не очень. Фух, а я давай это сфотографирую на память. Эй, стой! Стой! Теперь я понимаю, что так мало твоих фотографий! Стой! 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 А, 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 а. Виталька, Ах. что ты делаешь? Твой! что В Тарзана играю. Твой! Твой! не бачите, Твой! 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 Вас здоровенных фашистов. Да. А я им кажу, что вы тут делаете? Они русские швайны, где прячутся партизаны? Я говорю, да идите вы куда подальше. Ну и они меня подвесили. Все понятно, кровь в голову ударила. Да было прикольно, да? Ну что, замерз? Понятное дело. Ладно, надо спасать нашего охотничка. Слышал новость? на окраине леса панду поездом сбила. Вот блин. Ну тогда давай разворачивайся. Зачем? Ну, лося вот, пойдет. Ну и Виталий. Пошел на охоту, а в итоге попал в ловушку сам. Ну ничего, ничего. Первый раз со всеми бывает. Самое главное, что я пообещал в тёлочке принести лесу на воротник. А теперь ничего не получится, потому что без лесы у нас со мной даже разговаривать не будет. Вот ты первый раз был на охоте, без трофея у тебя не осталось. Подождите, вы что, подстрелили мишку? Я спал. <laughs> Виталик, ты этого медведя убил мой дед в тринадцатом году. ну ладно. Так это тогда получается воротник на все тело. Мне его на 10 телочек хватит. <Character scolded> Привет! Я принес тебе мишку на воротник. Ты с ума сошел? Ты меня напугал. Да ладно, что ты? Я ж хотел подарить тебе свой охотничий трофей, как и обещал. И это чучело ты называешь лисой? Ну и ладно. Сам буду его носить. Кстати, надо купить себе ружье. Потому что если ходить на телочек с ружьем, то шансу у мене буде більше. Знаєте, я побував на охоті і зрозумів, що було б дуже здорово, якщо б були такі спеціально обучені собаки, які вмісту уток приносили б в збах тілочок.